Всем привет и повторюсь, родные мои, что наш дом, который мы снимаем в Киевской области, принимает переселенцев. Сейчас есть две свободные комнаты с отдельным выходом. Если у вас есть такие люди, которым действительно некуда идти. Вот сегодня разбомбила у него квартиру или дом, и он стоит ошарашенный, что делать дальше? Связывайтесь со мной, пусть приезжают, размещаются, живут сколько им угодно. Друзья, то, что я ем, и они будут есть. Нет, не скажу, что прям уж мы тут шикуем, но едим иногда мясо. Как-то так, друзья. У меня вот один переселенец уже живет один год и четыре месяца с Луганска. Ничего нормально, сдружились хороший парень, друзья. Родные мои, так что вот так вот. Слава нации, слава Украине, братья. Будем разом, будем дружнее, друзья. Потому что мы украинцы. Треба сейчас сплотнитесь. Слава Украине, друзья.